शादी है, अभी अभी शादी नहीं हुआ, होगा शादी, पहले पहले ये तुम दिया पहले, ठीक है तुम थोड़ी समय रुक जाओ, रुक जाओ थोड़ी, उस तो प्रसाद बनाने के लिए जाएंगे। А если пиццу каждый день, вообще круто было. Ну вот и где. Город же вроде есть среди участников, но у него нет значка микрофона. हरि बोल, हरे हरि कृष्णा। बोल, हाँ हरे ठीक, कृष्ण। ओके ओके, हरि बोल, ठीक। ओम अज्ञान तिमिरां धस्य ज्ञानांजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। वांछाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नमः महावदन्याय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्नि गौरतिसे नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद प्रियाद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। बोलो हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे कृष्ण राम हरे राम हरे राम राम बोलो हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण। ईश्वरपुरी प्रभु, नाउ यू डू ट्रांसलेशन। Yes, Guru Maharaj. ओके, यू नो यू ट्राई लास्ट पार्ट, यू नो आई वांट एक्सप्लेन लब्ध्वा सुदुर्लभमिदं दिस श्लोक, यू नो लास्ट पार्ट, यू नो कृष्ण कामिनी दयार। Yes, Guru Chan him. यू नो यू ट्राई लास्ट, मे बी लास्ट 10 मिनट 15 मिनट यू डू ट्रांसलेट, ओके लास्ट। ओके ओके, I am offering my unlimited obeisance to my spiritual master Nityalila Prabhishnam Vishnu Pada Shrotar Sata Sri
Sri Srimad Bhakti Sri Rupa Siddhanta Goswami Maharaj. After same Obanishastu, I am offering my Sikha Gurudev, Nitalila Prabhishnam Vishnu Pada Shkotra Shatai Sri, Sri Srimad Bhakti Vedanta Sri La, Narayana Goswami Maharaj, all Vaishnava and all Vaishnava. Hare Krishna. You know, yesterday, you hearing about Ratha Yatra, and before Ratha Yatra, how Mahaprabhu, with this association, Mahaprabhu, Nityananda Prabhu, Sar Buddha Mother, and the Gadadhara Pandit, Srivas Pandit, Nityananda Prabhu, everybody, they are went to cleaning this Gundicha temple. Now this Gundicha temple, it is, this Gundicha temple residing, this is like, this is the Vrindavan. And this is Vrindavan, not Vrindavan, this is the Radharani Nikunja Mandir. You know, this is the Nikunja, Radharani Nikunja. Now, after 1 year, now Krishna, he want to go to Vrindavan. But if they are some dirty, how possible Krishna, he sit down there? And they said this place is a clean place, you know. So without Lord cannot sit there in any dirty place. So Mahaprabhu take with his own association and own hand, you know, he is the cleaning this temple. Radharani moved, I am with the Srimati Radharani. Now my beloved Krishna, now he want coming this Vrindavan. Now my own hand, I can cleaning this Radharani Nikunja temple, you know. This is the mood of Srimati Sriman Chaitanya Mahaprabhu. Mood of Sri Chaitanya Mahaprabhu. So this, about this topic, Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada, he gave very nice commentary. At Mahaprabhu heart, he gave teach to us. What is the Gundicha temple? You know, Mahaprabhu, why he cleaning this Gundicha temple? What is the rare meaning, internal meaning of this Gundicha temple? Today you are try listening about this thing. Okay, you can do translate. Гуру Махарадж принес свои поклоны своим духовным учителям и сказал, что в прошлый раз, вчера, он объяснял Радха-ятру. Вот, сегодня он хочет рассказать о том, как до праздника Радха-ятры Махапрабху со всеми своими спутниками, включая Сварупу Дамодару, Рай Рамананду, Нитянанду Прабху, Адвайта Ачарьи, все-все-все спутники, он их всех собрал, и они отправились в храм Гундича для того, чтобы очистить этот храм собственными руками. Почему? Потому что храм Гундича, он олицетворяет собой Вриндаван. Даже не просто Вриндаван, а Никунджу Шримати Радхарани. Собственно, Кунджу Шримати Радхарани. И Махапрабху, он в своем внутреннем настроении, он приходит в храм Гундича в настроении Шримати Радхарани. Когда Кришна, он возвращается во Вриндаван, Шримати Радхарани, она готовит для него эту прекрасную кунджу, прежде всего убирая там все должным образом. Почему? Потому что Господь, он не может прийти туда, где не чисто, где не убрано. И поэтому Махапрабху в этом настроении Шримати Радхарани, он прежде всего убирает храм Гундича, и затем украшает его прекрасным образом. И Шрила Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупада в своем комментарии на Чайтанья Чаритамриту, на эту лилу, он прекрасным образом объясняет внутреннее значение уборки храма Гундича. И сегодня Гуру Махарадж хочет рассказать об этом комментарии Шрилы Прабхупады. Yeah. So Mahaprabhu, you know, now he cleaning this Gundichan temple cleaning. And when you are clean some place, then what happening? First, you can clean, when cleaning, there the big stone there, you know. Now necessary, you can clean. First, you can cleaning this all stone. Well, what is this stone? The stone is the, this is the jnana, you know. If your heart is staying, oh, one, there is the, this jnana is the three kind of jnana.
One is the Tat Padartha Gyan, and Tat Padartha Gyan, and one another Gyan is the Brahma Aika Gyan, you know. There are three kinds of Gyan. One is Tat Padartha. Tat Padartha means the about Krishna. You know, this is the, that is the relation with the Krishna. And another Gyan is the Jiva Gyan. You know, who is that? This is Jiva. And the third Gyan is the Jiva Brahmaika. One day this Jiva, he want to mark this Brahma Jyoti. You know, there are three kinds of Gyan. But if you, you know, if your heart, you know, staying this Gyan, oh, one day, I want to merge this Brahma one day, but you know, this is the completely, this is the opposite of the spiritual, you know, life. See, the complete opposite of this is the spiritual life. So necessary, you can clean this. So Rupa Goswami, this Bhakti Rasamrita Sindhu, he telling, Bhukti, Mukti, Spriha, Pisachi, Javata, Hridi Vartate. If you are hard, Bhukti and Mukti, you know, if there are some sense, enjoyment, and this mukti. You know, when you are stay your heart, impossible bhakti is manifested to your heart. So necessary, you can cleaning this big, this stone. The big stone meaning is the, you cleaning this jnana. You can take out this jnana. Then there are dust. You know, what is this dust? Dust is the karma vasana. You know? This is the karma. So karma vasana. Karma meaning, if some your, if your heart, this kind of desire, how many day I stay this material world, only I want only your own sense enjoyment, you know. I want only sense enjoyment. If your heart, this kind of mood staying your heart only for sense enjoyment, you know, then bhakti is that did not came your heart bhakti. So this Rupa Goswami, so is the telling, Anya Bhilasita Sunyam Jnana Karmadya Anabhritam Anukulena Krishna Nusilanam Bhaktirutama. This is the topmost of bhakti. You can take out this is the jnana and the karma, you know. This jnana and karma not covered by jnana and karma. You know, not covered. But he did not telling, you are left this karma and jnana. Not covered this jnana and karma. Do not live. That meaning you are also doing Krishna Seva, Krishna Naam, cooking for Krishna. You are also working, you know, for money, you know, ruble. But this is also karma. But if this karma you are doing for Krishna, you are everything doing for Krishna, collected the money. Why? You are collected the money. Well, without money, how you can worship to Krishna? How possible doing Krishna Seva? This is not karma. Look like karma, but this is the bhakti. Well, why? What are you doing for Krishna? If you're cooking for Krishna prasad, you know, for Krishna, this is the look like karma, but this is the not karma, this is the bhakti. Yeah, this is the bhakti. So, you know, this is the, so did not tell you left in karma, jnan, you are listening to this harikata, this is the knowledge, but this knowledge is the help to Krishna seva. You know, help this Krishna Seva. So telling this is the past, you can cleaning what? This is the stone, then you can cleaning this is dust. Dust meaning is that this karma vasana, you know, karma, this material karma. This is the get to Udhar chale jao. Because Krishna told you, you have told me, if you come, then it will So they are telling, you know, you can, this is the karma. Yeah. So Mahaprabhu cleaning this thing, you know. But then he saw there are some, you know, now he cleaning jnana and karma. Then Mahaprabhu telling, bring the water, you know, bring water. Through this water, then he cleaning this temple, you know. Cleaning this temple. What is the meaning? This is the water. That now telling, okay, you can leave this karma and jnana. But this is the not bhakti, you know. This is the not bhakti. Bhakti is the anukulena Krishna nusilanam bhakti rutama. Now, how you can please to Krishna? Cleaning water meaning necessary, make some cool. Cool meaning,
This is the Krishna Seva. You know how you can do please to Krishna. Necessary our all activities, how you can please to Krishna. So Mahaprabhu, he cleaning this Gundicha temple, meaning your heart complete, you clean. Unless clean, this is the clean, never Lord, he did not, he reside to your heart. You can tell, I can tell you. Guru Maharaj, first kind of dhyana, which one? This is the tat padartha, about knowledge about Krishna. And tam pradartha jnana means jiva jnana. You know, who is the jiva swarupa hai Krishna nitya das. Okay. Итак, Шрила Прабхупада, он комментирует эту лилу таким образом. В начале Махапрабху, когда он начал очищать храм Гундича, как обычно, мы делаем уборку, вначале мы сталкиваемся с какими-то крупными объектами, камушками, и мы их выметаем в первую очередь. И так, таким же образом Махапрабху вначале он собрал крупные камни, колючки, камни, веточки, которые там были. И что с собой символизирует вот этот крупный мусор? Это гьяна. Есть три вида гьяны. Первый, я так и не расслышал, татва какой-то гьяна, татва гьяна, в общем. Второй — это джива гьяна, и третий вид — это джива брама айкья гьяна. Первый вид гьяны, он о наших взаимоотношениях с Бхагаваном, о Бхагаване. Второй вид гьяны — это о природе живого существа, джива гьяна. И третий вид гьяны — это джива брама айкья гьяна, о единстве дживы и Бхагавана. И эта лила символизирует то, что нужно очистить сердце от любого вида гьяны. Но еще глубже Бхактисиддханта Сарасвати объясняет этот момент в связи со шлокой Панья Билашита Шуньям. В этой шлоке Шрила Рупа Госвами он говорит, что Анья Билашита Шуньям Гьяна Кармади Анавритам, что необходимо избавиться от гьяны и кармы, которые покрывают бхакти. Но он не говорит в этой шлоке, что необходимо полностью избавиться от гьяны и кармы, то есть только от той, которая покрывает бхакти. Почему? Потому что гьяна и карма, они на самом деле полезны. Полезны в преданном служении. Мы не можем, по сути, не совершать и полностью отказаться от совершения как гьяны, так и кармы. Поэтому, если мы задействуем гьяну в служении Кришне, то такая гьяна, она помогает. И также в Бхактирасамрита Синду Рупа Госвами, он говорит «букти, мукти, пишачи», то есть он сравнивает вот это желание, которое исходит от гьяны, которое покрывает бхакти, желание раствориться, соединиться с Бхагаваном. Он сравнивает ее с ведьмой, вот это желание. Поэтому та гьяна, которая в конечном итоге поселяется в сердце, рождает желание слиться с Бхагаваном, раствориться с ним, произвести такое своего рода духовное самоубийство, это подобно камню в нашем сердце, огромному камню, который нужно выбросить как можно подальше. После того, как Махапрабху, он собрал все эти камни и выбросил, далее он вымел всю пыль, которая была. И что собой символизирует эта пыль? Пыль символизирует карму. Опять-таки, гьяна карма дьяна вритам, то есть карма, которая покрывает бхакти. То есть что это за карма? Это карма, которая, благодаря которой в нашем сердце развивается желание наслаждаться. И когда человек ни о чем больше не думает, единственное
его целью в жизни являются различные чувственные, грубые, тонкие чувственные удовольствия. И такая карма, она подобна пыли, которую тоже нужно вымести и выбросить как можно подальше из сердца. Но Махапрабху не остановился только лишь на этом. Он не просто очистил храм от грубых камней и пыли. Он сказал преданным принести воду. И что собой символизирует вода? Этой водой Махапрабху он омыл весь храм. И сам по себе отказ от гьяны и кармы, он не является бхакти. Для того, чтобы в сердце поселилось бхакти, необходимо служение. И вот эта вода, прохладная вода, которая Махапрабху помыл весь храм, она символизирует этот поток служения, который делает сердце очень чистым и прохладным, куда Господу приятно зайти. Финиш, Гуру Махарадж. So Mahaprabhu, you know, take this all dust, you know, there stone, there some dust, and there some throne, you know, take and put this on cloth, you know, put this on cloth, and he completely throw out of this temple. Well, what is this meaning? This meaning, again, this dirty cannot, again, he came this temple. This meaning, if our heart, this some material desire, this is the jnana, karma, bhukti, mukti, if our heart, there's some material desire, then not possible. Krishna one day manifested to our heart, you know, not possible. Krishna manifested to our heart. So Mahaprabhu completely throw out of this temple, you know, he throw out of this temple. Then Mahaprabhu, you know, now after when this water, you know, he cleaning very nicely through this water, then he saw there are some spot, you know, there are some spot. So Mahaprabhu take this own cloth, you know, and this is the robing, you know, robing this temple. Nice through this cloth. There are some spot Mahaprabhu robing, nicely cleaning. In a cleaning, this is the. Then telling, what is this thing, you know? What is this thing? This thing is the, sometime you are this jnana, karma, material, desire, sometime you throw out of this temple. But sometime what happening? There are some spot also stay there. Telling, what is this spot? Spot means the kutti nati. Kutti nati meaning the duplicity, you know. Duplicity to our some heart. Duplicity meaning is the, you know, duplicity. If your heart saying some duplicity, you outside, you are saying to one kind. But inside you are thinking, you know, some another thing. You know, outside you saying something like this, Krishna, he killed Bakasura. What is this Bakasura? Bakasura is the kapata. Kapata meaning duplicity. He killed, this is the, you know, Bakasura Krishna, he killed this Bakasura. This meaning, putana, Bakasura, Aghasura, what is this thing? This is the one kind of anarthas. If our heart some duplicity, then Lord never gave mercy to us, you know. He never gave any mercy to us. So telling, this is the kutti, nati. Then the pratishtha, you know. Pratishtha, this is the, you know, this pratishtha, name and fame, you know. This is the very, very dangerous thing. Sometimes you can left our householder, sometimes you can left our husband, wife, children, everything. But this is the pratishthasa, meaning this is the name and the fame. Sometimes it's a very, very difficulty to, you are left this name and the fame. So Raghunath Das Goswami telling, pratishthasa drishta, sapacha ramani me hridinate. This meaning, when this Krishna prem manifested to our heart, when this pratishtha drishta sapacha, he gave example, this is the material desire, one kind of, you know, sapacha meaning is the chandal meaning is the, you know, like this the dog eater person, you know, he's a dog eater person, they are telling me chandal there.
This is the name and fame, this material name and fame, this is one kind of very bad anarthas. So necessary, you can, your heart move this kind of desire, you can move this kind of desire. Then third is the jiva hinsa. Violence of this is the jiva, you know, jiva hinsa. This is the jiva hinsa, these are two kinds. Jiva hinsa meaning the violence of jiva, meaning you are eating meat and fish, egg, you know, eating eat fish and egg. This is the one kind of jiva hinsa, violence jiva. But what is the rare jiva hinsa? So Prabhupada telling, if you not preaching this pure bhakti, if you did not preaching this pure bhakti, you are preaching, this is the vidha bhakti. If you preaching this is the vidha bhakti, not pure bhakti, this is the jiva hinsa. Why? Jiva swarupa hai Krishna nitada. Who is the jiva? He is the eternal servant of Lord Krishna. This is the only sabai punsa paro dharma jato bhakti radhaksa je. Only jiva is the one religion, only he worshiped Lord Krishna without any duplicity, and continued, he can worship to Krishna, only doing bhakti to Krishna. This is the only one religion of this jiva. If this jiva not preaching this pure bhakti, if preaching some mixed bhakti, you know, this is the rare jiva hinsa. Necessary can leave this jiva hinsa. And nishidhachar. You know, fourth thing is the nishidhachar. Nishidhachar meaning you must following this four principle, you know. Here Parikshit Maharaj, he gave place to Kali, you know. Parikshit Maharaj, he gave place to Kali. Dutam, Panam, Striyam, Sona, Jatha, Adharma, Chaturvidha. This four principle necessary follow. So Mahaprabhu, you know, what are doing? Take this own cloth, he cleaning very nicely. Meaning, if that material, some desire, Lord never coming to your heart. So Mahaprabhu nicely cleaning this thing. Итак, Махапрабху, собрав все эти камни, веточки, колючки и пыль, он все это собрал в свою собственную одежду, утарию, и вынес подальше из храма. И что это значит? Почему Махапрабху так поступил? И Шрила Прабхупада объясняет, что таким образом Махапрабху показывает, что всю эту гьяну, карму, все эти материальные желания необходимо навсегда выбросить из своего сердца, чтобы это никогда больше не проявилось. Потому что если зачатки этих желаний, они все равно остаются, они все равно цепляются, они опять прорастут и опять заполонят сердце. И тогда Кришна, он никогда в этом сердце не проявится. Поэтому Махапрабху таким образом показывает, что мы должны как можно дальше из своего сердца выбросить желание раствориться в Господе, желание мукти и желание чувственных наслаждений. И затем, когда Махапрабху, когда преданные принесли воду, они омыли храм, Махапрабху увидел, что на полу, на стенах остались пятна, остались маленькие пятнышки. Махапрабху взял собственную одежду и своей одеждой начал очень тщательно эти пятнышки затирать, чтобы не осталось даже ни малейшего пятнышка, чтобы храм был абсолютно чистым, чтобы он полностью блестел. И что собой символизируют эти пятна? Эти пятна символизируют определенные тонкие анардхи, которые остаются в сердце, когда преданный, он уже избавляется от желания кармы гьян. Что это за анардхи? В первую очередь это кутинати. Кутинати — это лицемерие. Лицемерие, то есть это, ну, понятно, когда мы внешне как бы проявляем что-то одно, а внутри у нас совершенно другое, противоположное. И Господь, он никогда не прольет милость на того человека, который исполнен лицемерие. Поэтому сам Кришна, он показывает,
когда он убивает Бакасуру, что он не терпит лицемерия. То есть все демоны, которых Кришна убивает, Путана, Акасур, Бакасур, они символизируют определенные анархии в сердце человека. И Бакасур, он символизирует кутинати, он символизирует лицемерие, и Кришна его убивает, показывает таким образом, что он не терпит, когда в сердце преданного остается лицемерие. И следующая анартха, которая символизирует эти пятнышки, это пратиштха. Гуру Махарадж говорит, что иногда человек, он оставляет привязанности, определенные материальные привязанности. Он способен отказаться от того, чтобы пить алкоголь или курить. Он даже способен отказаться оставить свою семью, жену, родственников, стать отреченной личностью. Но не так-то просто отказаться от желания славы и почести, от пратиштхи. От этого отказаться очень сложно. Поэтому Шрила Рагхунатха Даса Госвами в Монахшикше, он говорит: «Пратиштхашта тришта швапача рамани мэй хридинати». То есть он сравнивает пратиштху с продажной женщиной, которая пляшет в нашем сердце. Швапача. Гуру Махарадж, пратишта means name and this... fame. Yeah, yeah. In this shloka, pratishtashta drishta shvapacha ramani. This means like prostitute, yes? Sapacha ramani. Sapacha meaning is the like this chandal, you know. So pacha, so meaning is the dog. Pacha meaning who is the eating dog eater person, you know. Like this, what we give chandala. One kind of a very chandala meaning our Indian, very lower caste, very bad person. То есть пратиштха — это как бы чандал собакоед, тот человек, который поедает собак. И поэтому Рагхунатха Дас Госвами, он говорит, что он, взывая к своему уму, просит его поскорее избавиться от этого качества, от этого ужасного качества. И следующее качество, которое символизирует эти пятнышки, это джива химса. Есть два вида джива химса. Первое — это когда мы непосредственно физически причиняем страдания живым существам, когда мы убиваем животных, когда мы, например, едим мясо, яйца и так далее. Но есть еще более серьезная джива химса, которая выражается в том, что мы не проповедуем шуда-бхакти. То есть живое существо, его изначальная природа, природа слуги Господа, чистое преданное служение. И когда мы не распространяем это знание среди живых существ, то автоматически мы считаемся теми, кто причиняет страдания живым существам. Это джива химса. Шрила Прабхупада очень строго об этом говорит. И четвертый вид — это нисшадачар, Гуру Махарадж, нисшадачар. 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 То есть это противоположное садачару. То есть это та деятельность, которая нас оскверняет. И прежде всего это четыре регулирующих принципа, которые мы все знаем, в которых находится Кали Махарадж. И неследование этим четырем принципам, это также является очень серьезным препятствием в сердце. Yes, finish. А? Finish? Yes. Yeah. So, when like this our heart, then Krishna is the manifested to our heart. And when Mahaprabhu he cleaning, you know, this is the cleaning this temple. What happening? Some devotee, they are very nice, they are cleaning. But some devotee, they are is the, you know, they are the kamchor, meaning they are not cleaning very nicely, you know. They are nice, they are not very cleaning. Then who is the nice, not cleaning this temple? Then Mahaprabhu going and very sweet, through this very sweet word,
he chastised to him, not chastised to him. Yes. And who is the very nicely cleaning? Mahaprabhu, he doing glorify to him. Oh, you are very nicely, you are cleaning this temple. You also teach to somebody how he can do cleaning this temple. So telling what is this meaning? You know, what is this meaning? This meaning is the, who is the very nice cleaning this temple? What is this temple? Temple is the Radharani Nikunja temple, this is the cleaning. Meaning, who is the very nicely doing bhajan, you know, Sankhya Purvaka Naam, very nicely chanting, chanting, take some round chanting and following all limbs of bhakti and doing very nicely sadhana and bhajan. Mahaprabhu, glorify to him. Oh, you are doing very nicely bhajan and sadhan. You also teach to somebody how you are also doing cleaning this temple. We are, how you are nicely, you know, doing sadhana and bhajan. But who is the not cleaning very nicely this temple? That meaning, who is the not doing proper bhajan, you know, proper bhajan? Then Mahaprabhu, he chastised to him. Yes, that meaning, why you are not cleaning very nicely temple? Meaning, why you are not doing very nicely bhajan? So Mahaprabhu telling, who is the don't cleaning very nicely temple? I am give punishment to him. Well, what is the punishment? You know, the spiritual life, punishment also very nice. But you can give feast to all devotees, you know. You give feast, festival, you know. Very nice feast, you can give this temple. Devotee, what is this meaning? That meaning, why you are not doing very nicely sadhana bhajan? Who can not do cleaning very nicely temple? Meaning, not doing sadhana bhajan. Who have some previous, you know, he have not good karma. Not bhakti unmukhi sukruti, you know, who is not have very previous life, this not sukruti, bhakti unmukhi sukruti. So they cannot do very nicely bhajan, you know, they cannot nicely chanting, cannot do nicely proper bhajan. Why you have not lot of sukruti? Then how you can make sukruti? When you are doing, give some Vaishnava seva, you know, when you give some Vaishnava seva, meaning give feast, then what happening? He is some money, then he is some money used to Krishna seva. When used to some Krishna seva, then what happening? Then he are making some sukruti. Why? Lord, so Narottama Das Thakur Thakri telling, Vaishnava Hridaya Sada Govinda Visram. Always Krishna Hayar is the residing, is the heart of a devotee. So when you give some feast to devotee, when devotee are pleased, please to learn. Then what happening? Then you have very good sukruti. And very, very nice sukruti. Then you are very nicely chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Broach, broach. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Then you can chanting very nicely, chanting this holy name. Okay. И затем, когда Махапрабху, он видел, как преданные, они очищают храм, он увидел, что некоторые преданные стараются, очень прилежно стараются для того, чтобы храм был совершенно чистым, и они тут, ну, как бы прилагают максимум усилий. Но он увидел, что некоторые преданные, они не так прилежно трудятся, и где-то немножко они не дорабатывают, скажем так. Тогда Махапрабху, он начал подходить к тем преданным, которые недостаточно прикладывали усилий, и он как бы с любовью, он ругал их. И он сказал, что я вас накажу, вы должны изо всех сил стараться, поэтому вы должны принять наказание. А тем преданным, которые старались изо всех сил, Махапрабху, он очень хвалил. Он говорил, что о, ты так замечательно служишь, столько сил прикладываешь, поэтому ты должен вдохновлять других. Те, кто недостаточно старается, ты должен вдохновлять других. Что это значит? Что
уборка храма Гундича – это уборка Никунджи Шримати Радхарани. Это непосредственно служение Господу под руководством Шримати Радхарани. То есть это баджан, это самый непосредственный баджан. И тот, кто должным образом совершает свой баджан, кто должным образом совершает садану хотя бы, такой человек, он обязан помогать другим, кто, ну, пока в силу тех или иных обстоятельств на это не способен. Он должен помогать другим и вдохновлять других, обучать, как должным образом совершать садхану или баджан. Но тем преданным, которые не трудились изо всех сил, Махапрабху, он дал наказание. Он сказал, вы должны служить вайшнавам, вы должны устроить пир и накормить всех вайшнавов. В чем смысл этого наказания? Смысл в том, что почему преданный, он не может совершать баджан должным образом? Просто потому, что ему не хватает сукрити. Баджан — это не такая простая вещь, что вот взял, вдохновился, приложил усилия и делал. Нет. Если у человека недостаточно сукрити, то он это просто не способен. И поэтому где больше всего можно заполучить сукрити? Больше всего можно заполучить сукрити, когда мы служим вайшнавам. Когда вайшнавы довольны, значит, Господь доволен. Потому что в сердце вайшнавов находится Говинда. И поэтому, когда мы служим преданным Господу, когда мы их удовлетворяем, мы получаем огромное количество сукрити, которое впоследствии помогает нам понять, как на самом деле по-настоящему совершать баджан. И мы тогда обретаем всю силу для того, чтобы этот баджан начать совершать. Yes, Гуру Махарадж. Okay, finish. Okay, спасибо. So now you are hearing now. You know, before I give some sloka, remember it to everybody. You know, first sloka is the Labdhva Sudurlabha Midang Bahu Samamati. Now can tell what name? Krishna Kamini. You can tell to her, she can now, this sloka, you know, what I telling, she can do, explain this sloka, okay? Can tell the Krishna Kamini. Krishna Kamini? Yes, Guruji, listen. Okay, now you can, what I telling, you can explain to everybody, okay? And you can tell what today I tell, next time I want hearing all what I telling now, I want hearing next time this thing. You can tell. Guruji давал нам три шлоки, первый из них Лабха Судурлабха Мидам. Он сейчас объяснит эту шлоку, пожалуйста, запишите, потому что Гурудев хочет, чтобы в следующий раз мы ему рассказали. То есть он нам сейчас даст, чтобы мы не просто записали, но запомнили и смогли ему объяснить на следующей неделе. Yeah, so, you know, I am telling very long time to give a class, you know, all devotees. But I want, you know, Mahaprabhu telling, Mahaprabhu give order, when jare dekho tare kaho Krishna upadesh, when you are meet to anybody, only you telling about Krishna, you know, or only Krishna bhajan. So if some completely new person, then what you can tell to Harikatha to him, no, now I can, you know, explain to this slope. So telling everybody, I remembering, okay, you can tell. Guruji очень долгое время нам дает лекции, и он хочет, чтобы мы их рассказывали другим, потому что таково указание Махапрабху. Джаре декхе таре кохо Кришну опадеш. Кого бы мы ни встретили, рассказывать о Кришне. Но иногда мы впадаем в некое затруднение, в замешательство, а новым людям что говорить? Вот как раз-таки Гуруджи сейчас будет нам давать знания, которые мы можем применить, общаясь с новыми людьми. Поэтому, пожалуйста, постарайтесь сконцентрироваться, записать это и запомнить. Yeah, and Krishna, you know, Krishna is telling Bhagavad Gita. Who is the so much nearest and dearest to me, whom I am doing so much love, affection, who is the preaching my katha, and all jiva is my son, if somebody bring to this son to me, you know, so
then I can so much please to hear. So now you are try all Jiva is Krishna's son. You try to bring to him and offering Krishna's lotus, you know, offering Krishna's lotus feet. You try bring to preaching and try. You know, this is the desire of Mahaprabhu. One day whole world become Krishna consciousness, you know. So necessary, if you, everybody try, then possible. If you don't try, how possible? В Бхагавад-гите Кришна объясняет, кто ему наиболее дорог. Тот, кто проповедует. Почему? Потому что все дживы, все души являются детьми Господа, являются сыновьями Господа. И когда мы воссоединяем семью, то есть помогаем детям обрести своего отца, то есть помогаем душам вступить на путь духовности, восстановить свои отношения с Господом, это самая большая помощь. И поэтому постарайтесь начать потихоньку проповедовать, приводить душ, джив и предлагать их лотосным стопам Кришны. Махапрабху предсказал, что однажды весь мир погрузится в сознание Кришны. Чтобы это произошло, что нужно делать? Тоже самим постараться проповедовать, поэтому прикладывайте усилия. Если вы не будете стараться, как что-то произойдет? And when you telling Krishna Katha, you know, first you got benefit you, then second somebody benefit, you know. Why? If you telling Krishna Katha, first you got thinking about Krishna, what can I tell, what can I tell, you know. So first you benefit you, then second, next person become benefit. Okay, so I try to start, okay? Когда мы рассказываем Кришна Катху, в первую очередь мы получаем благо, не слушатели, а мы, потому что нам нужно придумать, а что я буду говорить, какую последовательность. То есть мы изучаем Священное Писание, запоминаем, то есть мы погружаем свое сознание, свой ум в сознание Кришны. Поэтому для того, чтобы улучшить и свою духовную практику, тоже нужно рассказывать другим. А сейчас приступим к объяснению шлоки. I finish. It's slow. Everybody, you know, can tell. Play labdha, so you can tell to everybody. After me, they are repeating this slow. Гуруджи сейчас эту шлоку произнесет, лабдха судурлабхам удам, а потом, пожалуйста, все повторите. Включите, пожалуйста, микрофон и повторите за ним. Okay. Play labdha, судурлабхам удам. Everybody telling, everybody together try, everybody together try after me reciting, okay? То есть Гуруджи сначала произнесет, а потом мы все вместе за ним повторим. Again, Лабдха Судурлабха Мидан. Лабдха Судурлабха Мидан. Баху Самбханте. Манусям артадам анитяпи дхира. Манусям артадам анитяпи дхира. Трунам жатет на патет. Трунам жатет на патет. Анумриту жабат. Анумриту жабат. Нисресая Бхагаван Анмета. Нисресая Бхагаван Сарватасия. Висая Халу Сарватрасят. Висая Халу Сарватасия. Окей. Окей. Now you try listening this meaning, okay? So telling. Сейчас перейдем к значению. Бле лабдва судур лабмидам. This एक कृष्णीय कृष्णा का मीनिंग एक एक इन दिस मीनिंग व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस श्लोक वन टाइम यू ट्राई टेलिंग व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस श्लोक देन आई कैन एक्सप्लेन गुरुजी попросил меня вкратце эту шлоку рассказать ее значение, а потом он уже более подробно расскажет. Лабхо судур лабхамадам. Гурудев много раз, когда говорит о ценности человеческой жизни, подчеркивает, что это не просто дурлабха, не просто редко, а судурлабха. Мы много раз слышали шлоку Браманда Брамите Кон Бхагивана Джив, как джива вращается среди многочисленных вселенных, сменяет 8 миллионов 400 видов тысяч жизней и по милости Господа обретает тело человека.
Господь Рамачандра говорит жителям Айодхи, что он дарует тело человека только по своей беспричинной милости. То есть не нужно думать, что мы заслужили это тело своими заслугами. Нет, Господь дал нам это тело как свою необычайную милость. И Гурудев приводил также пример с слепым человеком, который пытался выйти. Представьте себе, 8 400 000 дверей. Он пытался выйти, толкал каждую дверь, везде было закрыто. И вот когда он подошел к нужной двери, поэтому говорится «мокша кардвара», человеческая жизнь — это как дверь к освобождению. Когда этот слепой подошел к двери открытой, когда он мог выйти, он решил почесаться и пропустил эту дверь. Что значит почесаться? Когда мы вместо того, чтобы заниматься духовной практикой в теле человека, начинаем чесаться, то есть погружаться в чувственное наслаждение и пропускаем эту дверь. И опять сменяем вот эти 8 400 000 форм жизни. Поэтому человеческое тело судурлабха, необычайно редко стоит его ценить. Бахусам Баванте, мы уже много-много раз рождались. И мы прошли, мы кем только не были. Гурудев говорил, мы были уже и брамы, мы были червяком и испорожнением. То есть мы очень большой путь уже прошли. Дальше что говорится? Манушья артхадам. Человеческая жизнь может даровать нам артху, высшую ценность. Что такое высшая ценность? Есть 5 ценностей. Дхарма, артха, кама и мокша. Я вкратце, потому что Гурудев, ну, чтобы время осталось. Но высшая цель Панчама Пурушартха, это Кришна Према. И вот эту артху, настоящую ценность, как можно обрести только в теле человека? Только земля является садхана кшетри, там, где можно совершать баджан. И только в теле человека можно совершать духовную практику. Белочки не сидят и Бхагаватам не обсуждают. Птички не могут повторять святое имя. Только мы, только в теле человека можно обрести эту артху, величайшую ценность. Анитти Мапиха Дхирам. Анитти, наша жизнь Анитти. Шрила Бхактивинода Такур поет, что она как капелька воды на листочке может в любой момент оборваться. Но даже она может даровать нам высочайшее благо. Поэтому говорится «Анитья пиха дхира». Тот дхира, тот, кто силен разумом, должен совершать духовную практику. Например, в 11-й песне Бхагаватам, когда говорится, кто является воплощением Господа в Кали-йогу, там говорится, что «Я гейх санкиртана праир». Аджантихи Сумедхаса. Сумедхаса. Разумные люди поклоняются Господу, совершая киртан в Кали-йогу. Подобным образом дхира, только те, кто очень разумный, чей разум силен, используют тело человеческое по назначению, не чтобы чесаться, не чтобы наслаждать свои чувства, а чтобы совершать духовную практику. Поэтому говорится турнам. Турнам означает немедленно, не откладывая. Говорится, что то плохое, что мы хотим сделать сейчас, лучше отложить. Возможно, и не понадобится делать что-то неблагоприятное. Но хорошее нужно делать не просто завтра, а сейчас, а сегодня. И не просто сегодня, а прямо сейчас. Потому что Прохлада Махарадж, Гуруджи рассказывал в своей катхе, объясняет, что у нас нет гарантийного талона, сколько мы проживем. Гурудев, когда сейчас дает лекции в Индии, он говорит индусам, сколько людей оставило тело уже за время коронавируса? Откуда мы знаем, сколько времени нам осталось? И что потом мы будем делать? Когда душа попадает на сутки Ямараджу, Ямарадж не спрашивает ее полубог смерти, чем ты занимался, сколько у тебя детей, сколько ты денег накопил, какую машину купил, какую квартиру в ипотеку. Нет, он спрашивает, ты сейчас получил тело человека, ты прошел через 8 400 000 жизней, ты получил редчайшее тело человека. Как ты использовал ее? Ты совершал духовную практику? Нет. Гуруджи приводил много раз пример с 4 женами. И 4-я жена символизирует именно духовную практику, баджан. То есть мы пренебрегаем постоянно этой женой, но только она пойдет с нами. Поэтому Мирабай поет «Пая Джимене Рама Ратана Дхана Пая». Только святое имя – это то богатство, которое воры не украдут у нас, которое пойдет с нами дальше. Мы приходим в этот мир одни, мы уходим из этого мира одни. И как мы можем обеспечить свое благоприятное следующее, свое рождение в будущее? Как мы можем создать свое светлое будущее, только взяв на себя ответственность за свою жизнь и турнам, не откладывая ни мгновения, ни месяца, совершать духовную практику? Турнам ятет на патет анамритти яван. Поэтому ятет мы должны прилагать усилия. Мы знаем, что мама Ишода связала Кришну не сразу. Ей не хватало двух веревков длиной в 2 пальца. Это символизирует и милость Господа, и усилия. То есть не нужно думать, что мы получили милость, и можно все, расслабиться. Нет. Это сравнивается с тем, как человек сидит в колодце, ему бросают веревку. То есть веревка — это милость. Но чтобы человек выбрался из колодца, нужно карабкаться по веревке. Поэтому нужно ятет, нужно прилагать усилия, чтобы обрести благо.
Ятет анумритя яван. Пока это тело, подвержено смерти, не упало замертво, потому что у нас нет гарантии, сколько мы проживем. Нишрея сая вишая калу сарвата сьяд. Нишрея сая ради того, чтобы обрести шрею, высшее благо. В Бхагаватам объясняется, что есть шрея и прея. Прея — это то, что вначале кажется сладким, а заканчивается горьким. Гурудев много раз приводил эти примеры. Это примеры в материальной жизни. Например, мирские отношения, когда все начинается хорошо, заканчивается разводом. I love you, I leave you, I kill you. Я люблю тебя, я оставлю тебя, я убью тебя. Когда мы фильм смотрим, на первый раз хорошо, на второй надоедает, на третий не хотим смотреть. Расагула, первый раз вкусно, второй не так, третий уже сидим, начнет тошнить. То есть это все прея. Когда нам кажется, что мы обретем это счастье, нам кажется, что материальная жизнь подарит нам радость, отношения с мужем, с женой, с работой. И так всю жизнь мы живем в ожидании. Вот еще немножечко я стану счастливым. Вот я сейчас выучусь и стану счастливым. Я начну работать, заработаю деньги, у меня появятся дети, я погашу ипотеку, и я стану счастливым. И так все проходит вся жизнь. И потом Рамдам Сатьяхэ, когда мертвого человека несут четверо на своих плечах, и повторяют только имена Господа истина. А он как бы мотает головой, когда несет человека мертвого, как бы говорит, нет, нет, я даже сейчас не буду повторять имя Господа. Поэтому это все прея, это все временно, это кажется сладким, но потом неизменно будут страдания. Но шрея — это другой путь, это путь блага. Вначале он трудный. Говорится, что когда человек следует сатья сатнана вигнанани, когда человек говорит правду, он сталкивается с множеством трудностей. Когда он следует духовному пути, возникает еще больше трудностей. На него, по сути, каждая собака будет лаять. Да почему так антимало нацепил на себя? Да что это за сектантство такое? Когда человек пьет, никто ему ни слова не скажет. И Гуруджи говорил, что раньше был один, я забыла, как звали отца Прохлада Махараджа. Один Хираньякашипу, один демон. Сейчас в каждом доме Хираньякашипу. Каждый демон ткнет вас носом и будет создавать вам проблемы, совершать духовную практику. Но нужно потерпеть. Шрея — этот путь, когда вначале сложно, потом хорошо, как ним. Он горек, может быть, на вкус, но он помогает телу быть сильным и здоровым. Вишая калу сарвата сьяд, и не потворствуя чувствам. Гуруджи приводил много раз примеры, как когда мы потакаем чувствам, мы погибаем. Когда рыба потакает своему вкусу, цепляет наживку и погибает, ее ловит. Когда мотылек летит на свет, то есть зрение, потворствует своему зрению, и погибает в огне. Когда шмель летит на аромат цветка, то есть ему нравится запах вкусный, и он в этом цветочек закрывается, и шмель погибает. Как ловит слонов, когда одна слониха трется вокруг слона, и постепенно она обучена, она сталкивает его вниз в яму. Так, потворствуя наслаждением телесным, то есть когда нам нравится прикосновение, нас сталкивают в яму. Как слух может обмануть нас? Как ловят оленя, когда играют на флейте, он падает, садится, ему трудно быстро встать, и охотники ловят его, они стреляют в него. И Гуруджи много раз говорил, что так животное, потакая хотя бы одному чувству, уже погибает, а у человека сильные 5 чувств. И поэтому мы не должны потакать своим чувствам, иначе это приведет нас в ад. Калу сарвата сьяд. Потому что чувственное наслаждение возможно во всех других формах жизни. Есть 4 вида наслаждений. Когда мы спим, едим, обороняемся и совокупляемся. Это могут делать и животные. Гурдев приводил в пример собачек, которые могут, свинок, которые могут кушать без забот. Нам, чтобы пропитать себя, нам нужно выучиться, нужно работать по 8, по 10, по 12 часов. Свинке не нужно работать. Она пошла, увидела тепленькое испражнение, съела, и ей вкусно. У нее даже вкусовых рецепторов больше. И животных они могут, и детишек они могут рождать гораздо больше. Котят и щенят появляются в огромном размере. Поэтому все остальные виды наслаждений можно делать и в животной жизни, и при этом не будет головной боли. Собаки могут спать и на жаре, и без кондиционеров, но нам тяжело заснуть. Бывает, что мы принимаем даже снотворное, чтобы хоть как-то успокоить свой ум и разум. И поэтому, если мы думаем, что это жизнь для наслаждений, то нет. Для наслаждений есть жизнь животных, и там больше наслаждений, а жизнь человека только для духовной практики. Поэтому в этой шлоке и призывают не потворствовать своим чувствам и сразу понять, что человеческая жизнь только для баджана, только для духовной практики, чтобы освободиться от этого круговорота рождения и смерти. Потому что тот, кто попадает к Господу, он уже не возвращается. Ядгатва нам не вартанте.
Тадхама, Парамам, Мама. Майдхама Высшая, говорит Кришна, тот, кто попал туда, уже не возвращается, уже не страдает от адхиатмики, адхибаутики, адхидавики, от страдания от ума, от тела, от других живых существ, от стихийных бедствий, не страдает от джанма, мрити, джара, вьятхи, от рождения, старости, болезни, смерти. То есть в этом мире, сколько бы мы ни наслаждались, мы все равно попадем на райские планеты, потом благочестие закончится, опять упадем в этот мир, опять будем страдать. И как выйти, кардинально решить эту проблему, не рождаться в этом мире. А для этого нужно совершать духовную практику, используя свое тело по назначению. Гуру Чай, финиш. Okay, can tell to what you tell, they are trying to, because next time, little bit they are learning, and next time I try to explain some more, okay? Oh, and today maybe something. I am going some program. Gurudev сказал, вот то, что я сейчас рассказала, что-нибудь из этого запомнить, в следующий раз рассказать, и он сейчас на программу пойдет. Okay. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Gaur Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Hari Bol, Jai Gaur Hari Bol, Hari Bol. Hari bol, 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 Gaur Brahmanande, Hari bol. Jai Gurudev ki jai, Shri Prabhupada ki jai. Jai. Guruji. Shyama Sundar, small Shyama Sundar, want to tell this shloka. Labha Sudur Labha Madam. Okay. He learned. Okay. Shyama Sundar Prabhu, расскажи, пожалуйста. Labha Sudur Labha. Ну вот с тобой, Лена. Садись, говори. Подойди. Ну ты подойди, говори. Maybe tomorrow. Okay. Thank you. Okay.